Храп во время сна вовсе не так безобиден. О каких проблемах со здоровьем может сигнализировать не самый приятный звук и как от него избавиться, об этом поговорим через несколько минут в студии с Натальей Рудаковой, врачом-оториноларингологом клинико-диагностического центра «Здоровье». Обычно храп не является серьезным физиологическим недугом. Считается, что он больше доставляет неудобств тем, кто живет рядом. Однако храпящие сильно ухудшают качество и своего сна. О том, чем же опасен неприятный звук, каким образом можно от него избавиться, и будем говорить сегодня в течение программы. Напомню, мы работаем в прямом эфире, и у вас есть возможность задавать вопросы доктору по телефону. Наталья Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. Наталья Николаевна, ну что ж такое храп вот, с физиологической точки зрения? Во время сна все мышцы естественным путем расслабляются. И если есть какое-то механическое препятствие для прохождения воздуха, то и возникает этот феномен храпа. То есть воздух, проходя, вызывает вибрацию мягкого неба, и возникает храп. Сам по себе храп не так опасен, но опасно то осложнение, которое он дает. Это синдром обструктивного апноэ сна. О котором мы сегодня поподробнее, конечно же, и поговорим. Конечно. А все-таки вот какие причины могут вызывать храп? Не все же храпят. Ну, во-первых, ожирение. Потому Так. что ожирение естественным путем откладывается жир на шее, сдавливает глотку. Во-вторых, миндалина увеличенная, низко поставленное мягкое небо и большой удлиненный маленький язычок. Большой язык, западение нижней челюсти и небольшая нижняя челюсть, то есть когда есть развитие, недоразвитие челюсти. Все это мешает нормальному прохождению воздуха через дыхательные пути. И отсюда вот этот неприятный Да, как раз неприятный храп. Наталья Николаевна, давайте узнаем, какие есть мнения по поводу храпа и насколько они справедливы. Хорошо? Хорошо. Ну, во-первых, многие считают, что храп – это не болезнь, а лишь недостаток, причиняющий неудобства окружающим. Ну, храпит. Ну, что с ним делать? Не только причиняет окружающим неудобства, но если у него еще и синдром обструктивного апноэ сна, то, извините, и он сам страдает очень сильно, потому что этот синдром, он вызывает очень грозные осложнения. Он приводит к инсультам, к инфарктам, к внезапной смерти во сне. То есть вообще, что такое синдром обструктивного апноэ сна? Это когда воздух проходит через естественные дыхательные пути, точно так же вызывается сначала храп, потом дальше идет спадение дыхательных путей и фактически асфиксия во сне. То есть удушье. Удушье. Да, больной пытается вдохнуть, а воздух не попадает Понятно. Слушай, ну это серьезное состояние. легкие, конечно. Достаточно серьезное. В это время это такой стресс для организма. Поднимается артериальное давление иногда даже до 200-250 миллиметров ртутного столба. И в этот момент мозг как бы просыпается, подбуживается вот этими всеми моментами, потому что снижается уровень насыщения крови кислородом. То есть человек еще и не спит, получается, полноценно, Вот да? вы понимаете, бывает таких эпизодов до 500 в течение ночи. То есть он где-то 3-4 часа просто не дышит. Понятно, понятно. Таня Николаевна, ну еще одно мнение хочу озвучить. Редкое подхрапывание во время сна не может быть поводом для беспокойства. Ну вот не всю ночь храпит, а иногда. Ну, есть такой позиционный храп, когда человек лежит на спине, и у него западает просто корень языка. Именно из-за того, что да, он лежит вот на спине. это корректируется очень легко. На бочок. Поверните на бочок, да. Подшейте там кармашек на пижамку и положите туда мячик. Ну, это старая методика. В принципе, вот это легко корректируется. Но более сложные моменты есть, когда не только храп, но и СААС, так, синдром обструктивного апноэ сна, это уже сложнее все. Понятно. И опаснее. Еще одно мнение. Храп – это чисто мужская проблема. Ну, то, что мужчины храпят, мы все знаем. Не каждая дама в этом признается, что она тоже иногда Ну, и страдает. мужчины не признаются. Не признаются? Нет. Дело-то в том, что сам человек может и не знать, что он храпит. И даже не знать, что у него есть остановки дыхания во сне. Вы знаете, многие говорят, приводят мужа, жена и говорит, он храпит, у него остановки дыхания во сне. Он говорит, не обманывай, я хорошо сплю, я не храплю. Так что признаются далеко не все и просто не понимают иногда этой проблемы. Ну, где-то по статистике 8 мужчин храпит и 1 женщина. Из 10. Из 9 тогда получается. 8 мужчин, 1 женщина. Вот так вот. 1 к 8. Но
Женщин защищает еще и эстрогены. А вот когда наступает климактерический период, тут 1 к 1 идет. Но я еще должна сказать, что дети храпят. Это очень важная проблема. То есть дети от 3 до 6 лет где-то по некоторым авторам до 14% храпят, а это очень опасно. Но это тоже физиологические причины какие-то, да? вызывают Конечно, такие в храп? основном аденоидная вегетация и большие миндалины. А дело-то в том, что там в глубоких стадиях сна вырабатывается соматотропный гормон, который способствует развитию интеллектуальному и физическому детей. То есть, понимаете, это очень серьезная проблема. Дети начинают отставать в развитии. Из-за того, что просто храпят. Я думаю, что Просто родители храпят. должны обязательно обратить на это Конечно, внимание. тут надо к оториноларингологу обращаться и решать проблемы с носовым дыханием совсем. И еще должна сказать, что вот соматотропный гормон, который вырабатывается в глубоких стадиях сна, он у взрослых отвечает за жировой обмен. То есть мы больному говорим, похудеете на 10%, и на 50% уйдет храп, а он не может похудеть, потому что соматотропный гормон не вырабатывается. Понятно, такой замкнутый круг здесь Замкнутый получается. круг. Слушайте, очень Да. интересно. Наталья Николаевна, мы совсем скоро продолжим. Готовьте свои вопросы к доктору, продолжим буквально через несколько минут. Оставайтесь с нами. Храп является довольно распространенным физиологическим недугом. До 45% населения постоянно или периодически храпит. При этом мало кто задумывается, что это может сигнализировать о довольно-таки серьезных проблемах со здоровьем. А между тем, современная медицина предлагает массу методов избавления от храпа. Мы продолжаем. Наталья Николаевна, у нас есть телефонный звонок. Пообщаемся? Конечно. Мы слушаем вас. Говорите, пожалуйста. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Я вот слушала программу, вы сказали, если я правильно поняла, то это проблема, вот, что человек храпит, если у него лишний вес. Но вот у меня муж, он достаточно стройный, но время от времени бывает, что прям такие целые рулады такие выдает прямо. Мне уже беспокоится, отправить его к врачу. Спасибо вам за звонок. Лишнего веса нет. Откуда проблема? Не обязательно лишний вес. Бывает, и очень худые люди храпят. Если у них какое-то есть препятствие для прохождения воздуха по дыхательным путям. То есть обязательно надо прежде всего обследоваться. То есть обязательно сделать пульсоксиметрию компьютерную, обязательно сходить к лор-врачу, может быть, у него затрудненное носовое дыхание или большие миндалины. То есть тут очень много проблем, которые приводят к храпу, поэтому надо разбираться в каждом конкретном случае. Вот в каждом конкретном Да. случае мы сказали, что и дети храпят. Куда вообще обращаться? Ну, прежде всего к лор-врачу. К лору. К лору, конечно. Конечно. Потому что иногда, вот знаете, была раньше у нас такая позиция – всем удалять аденоиды. После этого мы пришли наоборот – никому не удалять аденоиды. Но если у ребенка храп и тем более остановки дыхания во сне, 100% надо решать с аденоидами. То есть надо, чтобы дыхательные пути были свободны, потому что ребенок, он отстает в физическом и психическом развитии. Это синдром гиперактивности, это синдром недостатка внимания и так далее. Он теряет время, он не развивается. Кто бы мог подумать? Да, это очень серьезная проблема. А вообще какие методы вы используете в обследовании? В обследовании, ну, вы знаете, вообще-то такой более полный метод обследования – это полисомнография. Это что такое? Это множество параметров проверяется, но это и дорогостоящее, и длительное Это во время сна обследование. именно? Да. Именно во Но есть сейчас такие скрининговые обследования. Это, например, компьютерная пульсоксиметрия, которая дает нам очень много. За ночь проводится больше 28 тысяч измерений уровня насыщения крови кислородом и пульса. Потом это все компонуется и выводится в программу компьютера. И нам уже выдается результат. Очень информативный тест и очень много нам дает. Вы используете в своей работе? То есть Конечно, пациенты у вас спят? конечно. Нет, пациенты дома Дома спят. спят. Да, они берут с собой небольшой приборчик, и все это проходит у него дома. То есть в обычной, естественной обстановке. Наталья Николаевна, мы спросили у тюменцев, у горожан, что делать, если человек храпит. Давайте И что же они посмотрим. ответили? Давайте посмотрим, Давайте. очень интересно. Заткнуть рот подушкой. Можно лечь на бочок. А еще я не знаю. Я сам как-то храпел, но прошло.
Как прошло? Не знаю. Может, наверное, Нет. помутузили. Нет. На бок положить. А еще? Нос закрыть Нос закрыть чем? пальцами. А вы пробовали? Нет. А у меня папа громче всех храпит. А что нужно сделать, чтобы он перестал храпеть? Вы его что, бьете или просите, пап, не храпи? Да, ну, иногда просим. Ну, выпил бы воды или пиво. Подбежать так, разбудить и убежать. Он напугается, проснется и еще долго не уснет. Сталкивалась, но я так сильно устаю, что мне все равно, храпит он или нет. Да, не знаю, так. По морде ударил. Ну, вот такие вот методы. Ну, интересные методы. Но вы знаете, если у человека синдром обструктивного апноэ сна, его поворачивай, не поворачивай, он Не все равно будет поможет. давать остановки дыхания во сне. А это очень серьезно. У нас есть еще телефонный звонок. Пообщаемся. Конечно. Мы слушаем вас. Говорите, пожалуйста. Добрый день. Добрый. Вы вот сейчас говорили, что можно сделать обследование по поводу храпа. Где и как это можно сделать? Обращайтесь к нам в любой день с часу до 3 часов, 215 кабинет здоровья. Маршала Захарова, 13. Или можете позвонить по телефону 8 90 44 63 62 20. Всегда ответим вам. Понятно. А какие... Еще раз телефон повторите, пожалуйста. 8 90 44 63 62 00. Ну, я думаю, что и в интернете есть, наверное, наверняка Конечно, ваши конечно, телефоны. Да, конечно. здоровье и можно к вам Здоровье на попасть. маршала Захарова, 13. Какие методы лечения существуют, Наталья Николаевна, все-таки? Методы лечения, но они разнообразны. Во-первых, зависит от причины. Что вызывает храп? Это, в общем-то, надо сначала сходить и обследоваться, потом мы скажем, куда вам идти. То есть, если это какая-то обструкция на уровне глотки, носа, то тут это можно поправить. Но бывают такие сложные случаи, когда синдром обструктивного апноэ сна тяжелой степени. Вот тут помогает только неинвазивная принудительная вентиляция легких. Это СИПАП-аппараты. Так, давайте поподробнее. Да, Что про это такое? СИПАП-аппараты. Да, что это такое? Значит, ну, СИПАП-аппараты, это маска одевается и подается под давлением кислород. Когда человек не кислород, воздух. Когда спит человек, Когда да? человек спит. То есть вот это вот под повышенным давлением воздух подается, и дыхательные пути распрямляются. То есть это надежный, испытанный метод. Очень хороший метод лечения. Буквально в первый же день больной уже понимает, что он выспался, что у него нет дневной сонливости, которая очень часто, которая практически постоянно бывает у таких больных. И меняется качество жизни. Меняется Вот качество я думала, жизни. знаете, что сейчас вы рассказываете, Наталья Николаевна, что если вас преследует вот чувство разбитости целый день, подумайте, да, а не храпите ли вы во Конечно. сне? И стоит ли, может быть, обратиться по Да. этому поводу к врачу? Если я еще должна дополнить, что вот, допустим, если чувство сонливости, разбитости, плохое настроение, апатия, гипертоническая болезнь, которая очень трудно поддается лечению, особенно повышение давления в ночное время и в утренние часы, сбои ритма, это все надо думать про этот синдром обструктивного апноэ сна. Вот так. Храп – Очень это много. серьезно. Спасибо Конечно. вам большое, Наталья Николаевна, за то, что пришли к нам в студию. Здоровья вам и крепких снов, здоровых вашим пациентам. Спасибо. Всего доброго.